Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, я вначале не отмечу этот ритуал как для практиков, поскольку хочу, чтобы и обычные люди, не имеющие никакого отношения к ведовству, немного послушали предыстории, связанные с ритуалами для практиков. Поскольку эти предыстории хранят в себе не меньше знаний, чем, скажем, лекции о ведовстве. Ведьма. Сегодня многие себя так и называют. Многие состоят в каких-то организациях ведьм, что вызывает у меня смех. Многие остаются в этих организациях, некоторые выходят и как бы пытаются показать себя знающими людьми. Я таких людей не воспринимаю всерьез, потому что человек, имеющий отношение к ведовству, не имеет над собой начальниц. Ведьма, она сама по себе одиночка, очень ревностно относится к своим работам, к своему ремеслу. Она никогда не позволит командовать над собой. Она никогда не будет состоять в каких-то организациях. Ей это просто не нужно. И когда люди, которые состояли в таких организациях или сейчас состоят, порой очень начитанные люди, знают много, да, как бы могут ответить за себя, могут ответить, могут объяснить много чего, но они далеки от понятия ведьма. И часто подобные люди пишут статьи, выступают с лекциями, пытаясь объяснить ведовство. И это и есть самое страшное, потому что вроде бы человек образованный, можно прислушаться, и поэтому их слова многие могут воспринимать всерьез. И это искажает правду о ведьмах. Это все равно, если я буду долго и упорно изучать медицину, узнаю состав лекарств, узнаю медицинские термины на латине, да, названия инструментов. Одним словом, очень много прочитать, узнать, интересоваться. Но это не сделает из меня врача. Потому что врач – это тот, который в экстренную минуту принимает правильное решение, исходя из своих знаний, опыта и внутреннего чутья. Невозможно знать ведовство, если ты не являешься ведьмой. Просто изучая ведовство, интересуясь, это очень мало. Хочу вам сказать, что, к сожалению, чаще всего, например, какие-то исторические якобы факты, которые искажают реальные факты истории, статьи, которые просто вводят в заблуждение людей, какие-то нелепые книги с перевернутыми вообще историями, как правило, пишут журналисты или просто любители, или дилетанты,
И поскольку они грамотно излагают, очень грамотно можно объяснить, знаете, грамотно можно рассказать и ложь, то многие люди, к сожалению, верят в эти легенды, сказки. Я, наверное, немного поменяю свои планы, загружу беседу отдельно и ритуал отдельно, да. Так будет лучше. Друзья мои, ведьма – это человек, который владеет ключом. Не все ведьмы были грамотные женщины. Многие среди них были бабушки из селений, которые не умели читать. Нет, все-таки, наверное, ритуал я загружу. Да, потому что о ведьмах у меня бесед много. Решила отдельно снять, но потом поняла, что я уже снимала, при желании можно это посмотреть. Однако у них была сила. Человек может заказать самые древние книги, самые древние заклинания ведьм, узнать тайные рецепты знахарей. Человек может быть очень начитанный, очень подготовленный, но он не может знать ведовство. Не может, потому что ему это не дано. Ключ – это разрешение. Чаще всего это переходит по роду. Очень редко, чтобы ведьму призвали. Это очень, очень редко, и такие ведьмы не сразу становятся известными, сильными. Они через поколение только могут с помощью своих внучек, да, прославиться, что вот бабушка у меня была там и так далее. Нескольким поколениям уже эта сила более так проявит себя, как должно быть. Но в основном ведьмы, они родовые. Те ведьмы, которые сильные. Те ведьмы, которые знают, что они отдают миру. Просто призывать, просто делать призывы, просто начитывать, просто показать на экран, ну, может, маломальский такой не глупый человек, скажем так, мягко говоря. Даже глупый, как уже время показывает, даже абсолютно неграмотный в ведовстве человек может это сделать. И у него будет своя публика. Потому что каждый тянется к себе подобному. Однако это не говорит о том, что на призыв этого человека какая-либо сила откликнется. В лучшем случае призыв останется неуслышанным, в худшем случае придут силы низменного астрала, и тогда их изгнать будет очень непросто. Поэтому ведьм на самом деле очень мало. Вообще настоящих людей сил очень мало. А вот подделок под них миллионы. Ведьма, наверное, служит тем силам, которые отправили ее сюда. Но ведьмам тоже иногда нужна подпитка. Иногда нужно себя усиливать, призывать себе этот сохран. Потому что если мы себя оберегаем, если мы себя сохраняем, то через нас сохраняется по нашей
крови идет. Наши дети, наши родные. И именно потому я пытаюсь объяснить, что это необходимость. Сохран не от каких-либо врагов, потому что если человек полжизни занимается колдовством, он просто неуязвим. Его защищают и оберегают силы. Но когда ты все время через себя пропускаешь человеческие бедствия, трудности, беды, слезы, то понятное дело, что твое подсознание питается этой отрицательной энергией, и время от времени нужно себя усиливать, открыть вот эти волны, которые будут тебя питать и давать силу, чтобы дальше работать. Я хочу подарить ведьмам великий сохран ведьм. Я читаю это периодически, когда мне нужна подпитка, усиление. Поверьте мне, это не лишнее. Это очень нужно. Мы зачастую забываем о себе. Мы себя обнуляем. Мы устаем. У нас нет энергии, сил иногда на себя и для себя. Это неправильно. Время от времени нужно себя питать, усиливать, чтобы было желание дальше помогать, дальше дарить, дальше работать. Ну, у кого какое направление. Читайте столько раз, сколько требует душа. Вы почувствуете этот прилив бодрости, энергии. Можете часто это проводить. Можете начитывать перед алтарем. Можете перед божеством, к которому чаще обращаетесь. Можете это начитывать перед открытым окном. Это как ваша мантра, которая будет давать вам силы и напоминать силам о том, что вам тоже необходима помощь и отдых, и наполнение сил и так далее. Итак, меня избрали, на землю послали, велели силам служить, древние тайны хранить. Имя мне ведьма. Одна нога моя из камня алатыря, вторая нога у меня скрижали аналая. Один глаз спит, другой глаз зрит. Я между навью и явью. Я жива и мертва, я добро и зло. Я свет и тьма. Мои отцы боги, мои матери богини. Мои братья духи. Мои стражники силы. Мои охранники мертвецы. За моими зубами и губами ключ. Тот ключ мне тьмою дан. Кто тем ключом владеет, тот словом могучим владеет. Тот власть над судьбами имеет. Тот может карать и миловать. Может дать и отнимать. И я этот ключ имею. И этим всем владею. И властью, данной мне тьмой, заклинаю. И оберегом себя оберегаю. От суда и судилища. От разорения. От огня и воды. От ранней смерти. От душегуба и вора. От ветра и гнева земли. Волей своей и силой своей врагам дороги
ко мне закрываю. Злых духов своей воле подчиняю. Имя мое черной кровью в черной книге записано. И за верность свою жить мне в достатке, быть прославленной среди людей и славиться при жизни и после смерти. Да будет так, заклинаю. Меня избрали, на землю послали, велели силам служить, древние тайны хранить. Имя мне ведьма. Одна нога моя из камня латыря, вторая нога у меня скрижали аналая. Один глаз спит, другой глаз зрит. Я между навью и явью, я жива и мертва. Я добро и зло, я свет и тьма. Мои отцы боги, мои матери богини, мои братья духи, мои стражники силы, мои охранники мертвецы. За моими зубами и губами ключ. Тот ключ мне тьмою дан. Кто тем ключом владеет, тот словом могучим владеет. Тот власть над судьбами имеет. Тот может карать и миловать. Может дать и отнимать. И я этот ключ имею. И этим всем владею. И властью, данной мне тьмой, заклинаю. И оберегом себя оберегаю. От суда и судилища. От разорения, от огня и воды, от ранней смерти, от душегуба и вора, от ветра и гнева земли. Волей своей и силой своей врагам дороги ко мне закрываю, злых духов своей воле подчиняю. Имя мое черной кровью в черной книге записано. И за верность свою жить мне в достатке, быть прославленной среди людей и славиться при жизни и после смерти. Да будет так, заклинаю. Помните, сила тянется к силе. Чтобы быть сильной, нужно свою силу всегда питать и относиться к этому серьезно. Это нам дано, но подпитка не помешает. Если ведьма сильна, если она уважает и служит верно этим силам, то никогда никто с ней не справится. Это невозможно ни для кого. С ней могут справиться только тогда, когда она предаст эти силы. Она до конца своей жизни и даже после смерти их не предаст. Подобные заговоры для ведьм и для их усиления и обновления, они не только защищают ее и дают силу, они еще питают ее, обновляют ее жизнь и закрывают ее обережной стеной. Ни одно слово напрасно не сказано. Все бьет в цель. И пока я 2 раза всего лишь прочитала, у меня просто тяжесть в голове прошла. У меня была жуткая тяжесть, потому что я сегодня очень сильно устала. Вот именно поэтому и говорю, все время обновляйте портал. Все время обновляйте свою связь с силами. Не забывайте о себе в том числе. Мы помогаем людям. Но и для себя мы должны что-то брать из нашего ремесла. Хоть иногда. Нельзя себя без остатка одаривать всем. Никто не оценит.
Всем удачи!